С появлением новой патрульной полиции ситуация на дорогах улучшилась. Зато ДТП чаще стали случаться с самими полицейскими. В среднем по всей Украине ежемесячно случается около 15 ДТП с участием патрульных на новеньких белых «Тойотах». Эта девушка стала участницей одной из таких аварий. Разбитое лобовое стекло, поцарапанные двери, полностью изуродован передок машины. Именно так для нашей героини закончилось знакомство с полицией. В нее въехала новенькая полицейская «Тойота». Вот сюда был удар, в эту дверь. Вот, после чего на маленькой, слава богу, скорости. Вот, но меня от этого удара немного вынесло на встречную. И еще был лобовой удар. То есть вот это вот все было вмято просто туда, внутрь. Вина водителя полицейской машины очевидна. Девушка ехала по главной дороге. Копы вылетели со второстепенной. Ей навстречу. Им, естественно, нужно было двигаться почему-то не вдоль движения, а на встречную полосу они хотели выбраться таким образом. Ударили меня они в бок в пассажирскую дверь, и меня вынесло, естественно, на встречную лоб в лоб тоже машине, по-моему, Шевролет. В итоге участниками ДТП оказались уже трое, а сумма ремонта перевалила за 100 тысяч гривен. Если только у меня, допустим, 92 тысячи гривен. Также у нас три участника аварии, поэтому там, я знаю, тоже что-то 50 с лишним тысяч гривен. Еще одного участника ДТП с полицейскими долго искать не пришлось. Молодой человек сам обратился в нашу программу. Да, да, да. Да. Вот, случилось в городе... 22 числа. В припаркованную машину Андрея влетел патрульный автомобиль. Дает априлу полицейский автомобиль. Да. Я ехал в мой автомобиль. Автомобили застрахованы в страховой компании Украины. Позже приехал еще один патруль, оформили ДТП и уехали. Андрей же остался с разбитой машиной и убытком на сумму около 12 тысяч гривен. Пытались дозвониться в департамент, а мне сказали, приедьте за, за, то есть, ну, записаться на прием. Ну, возможно, записаться по телефону с утра. Я утром звонил, даже уже номера телефона вообще даже без звонка вообще никто ничего не отвечает. Потерпевших уверили, машины полицейских застрахованы в компании с громким названием «Украина». И вопрос возмещения будет решен незамедлительно. Но вскоре страховая полицейских просто исчезла. Первый раз мы у них были, они приняли там набор вот этих вот первичных документов, и мы ждали экспертизы. Когда уже у нас была экспертиза на руках, мы приехали, там никого не было. Нам дали какой-то адрес, по которому мы тоже никого не нашли. И, естественно, мы послали им по почте весь этот пакет документов, который со временем вернулся нам обратно и без каких-либо ответов. Возмущение пострадавших от полицейских так и не стало поводом перестраховать приусы. Я, как не обратился, так и, как это его случай. В течение трех рабочих дней я поехал в страховую компанию «Украина», где, в кавычках, потом замок. Вот, через окон да, даже не было мебели. Страховая компания «Украина» была основана в 1999 году и до 2011 года была собственностью гражданина России, бизнесмена Михаила Николаева. В 2011 году она якобы сменила регистрацию. 80% акций приобрела «Белийская офшорная компания». Хотя ее реальным собственником является некий Павел Литвин, который в марте 2014-го уже обанкротил страховую компанию «Наста», которая, к слову, тоже ранее принадлежала тому же российскому бизнесмену Михаилу Николаеву. По мнению экспертов, страховая компания «Украина» не самый известный подрядчик, и ее доля на рынке минимальная. В Украине продается ежегодно до 8,5 миллионов полисов. Украина вот ее там остатки полиса, которые были состроены, где-то составляли 60 тысяч. Ну, 800 миллионов 60 тысяч. Ну, это 0 там, какой-то процент. Это меньше 1 Меньше даже 1,1%. Это Владимир Шевченко, генеральный директор моторно-транспортного бюро объединение всех страховых компаний. Говорит, прежде чем заключать подобные договора, чиновники зачастую с ними советуются. Но репутацией СК Украина, видать, совсем никто не интересовался. У нас есть переписка, где мы ну, как бы даем им рекомендации. Про две или про три они нас спросили, и, а про Украину даже не спросили. А неладные за компанией они заметили гораздо раньше. Мое чутье говорило о том, что у них проблемы начались еще где-то э, в, февраль, март, апрель. У них какие-то сбои были там, но вот уже начиная с апреля месяца они, они перестали платить платежи, обязательные платежи. Дальше больше. Апрель, май у нее лицензию отозвали, они оспорили отзыв лицензии, это я знаю, то есть восстановили свою лицензию по суду, какое-то время еще работали лицензия, а потом уже окончательно, по-моему, арбитр... апелляционный суд уже забрал у них лицензию. Но отсутствие лицензии не помешало им в дальнейшем торговать полисами и получать доход. По всей видимости, у них неплохая крыша с погонами и чиновничьими креслами. В Крым-Рагус по нашей инициативе мы задержали несколько агентов, которые до сегодняшнего дня торговали полисами Украины. По ним заведены уголовные дела. Э э э то есть изъяты все эти документы, все. Это, то есть это, это чистое мошенничество. Статистика незаконной торговли страховыми полисами СК «Украина» впечатляет. По данным моторно-транспортного бюро, компания «Украина» до сих пор не сдала более 70 тысяч бланков полисов. А страховые агенты успели заключить около 61 тысячи договоров с уже несуществующей страховой компанией. Сейчас милиция устанавливает то есть каналы, как к ним поступили полисы Украины, кто, откуда они взялись. потому что Украина там не доздала часть полисов. Ну и, к сожалению, сейчас уже там и связь с ними окончательно потеряна. Зная о том, что собственник этой компании уже приложил руку к банкротству СК «Наста», и видя, что официальный владелец СК «Украина» – сомнительная офшорная компания, в МВД все же в конце июня застраховали у них 300 автомобилей на общую сумму 273 тысячи гривен. Через неделю после того, как СК Украина выиграла тендер, она потеряла лицензию и членство в моторно-транспортном бюро. С 1 июля они не являются членами моторного бюро, и у них отозвана лицензия. Они не имеют права заключать договора, не имеют права ничего делать. С тех пор у компании ни слуху, ни духу. Все точно так же подали в суд. Многие вот только сейчас, только-только начинают связываться с адвокатами. То есть как-то люди, наверное, надеялись, что им там что-нибудь возместят. Но понятно, что ситуация такая очень мистическая с этой страховой компанией. Секретные материалы тоже попытались разыскать страховщика. Мы поехали по адресу, размещенному на сайте компании. Но от прежних владельцев офиса остались только дыры от крепежей для таблички. А пока страховая компания Украины исчезла в неизвестном направлении, ветеринарная клиника, что по соседству, отбивается от пострадавших. Вот такое объявление встречает тех, кто переступает порог клиники. Как выяснилось позже, мы попали в офис компании Finance Line. Оказывается, эта компания собственно и занимается делами лопнувшей Украины, и на официальном сайте мы находим этому подтверждение. Ассистирующая компания «Финанслайн» информирует общественность о том, что мы принимаем телефонные звонки компании «СК Украина». По договору с «СК Украина» мы оказываем услуги по урегулированию убытков, а именно прием заявлений от потерпевших, сбор документов по страховым случаям, решениям судов, справки из ГАИ, экспертизы и прочее. Собранные документы мы передаем в «СК Украина» и уже она принимает решение о выплате страховой компенсации и сама проводит выплату. Мы решили связаться с компанией «Финансуайн». Согласно легенде, мы попали в ДТП. Виновник аварии застрахован в СК «Украина». Вы с нас впервые звоните? Да. Скажите, пожалуйста, вы являетесь пострадавшими или э, что? да, мы являемся а? пострадавшими. По словам представительницы «Финанслайн», она готова нам предоставить информацию и проконсультировать юридически, но только по телефону. Мы консультируем только по телефону. Ну, да. Как документы присылать, что, куда? необходимо сейчас данные по страховому событию. Тогда я проконсультировать. Оказывается, функция этой компании простая. Они якобы проверяют документы и предлагают пострадавшим обратиться в компанию Mark Capital, которая якобы может выплатить часть суммы сразу же. Но обратиться в компанию Mark Capital нереально. Ни один из телефонов, указанных в интернете, не отвечает. Эти две компании просто затягивают время. Выплачивать по страховым случаям никто не собирается. Страховая компания «Украина» как призрак. Процедура банкротства еще не начата, а сама компания бесследно исчезла. Кто-то должен обеспечить процедуру банкротства по ней. Процедура банкротства набирается, кому эта компания должна. Составляется ликвидационный баланс. Когда лекционный баланс закрывается, там все э, активы, которые есть, распродаются и компенсируются часть этих затрат. А тем временем в моторно-транспортном бюро уже посчитывает возможную сумму убытка. Именно они и будут частично оплачивать компенсацию пострадавшим. Мы посчитали все, что могут быть от них быть ущерб. Я вот там специально расчет сделал. Ну и мы думаем, что это будет где-то 2-2,5. Две, две тысячи заявлений. В пределах 25-30 миллионов гривен. Секретные материалы обратились в МВД и нас полицию. Как они могли допустить к тендеру и сделать победителям сомнительную офшорную компанию? И что делать тем, кто пострадал в ДТП от полицейских машин? Но ответа пока мы так и не получили. Все это больше похоже на аферу, где, ощущая свою безнаказанность, чиновники проталкивают сомнительные фирмы. А за это получают немалые откаты. Очинить разбитые машины в таких случаях обязаны водители, по вине которых случилось ДТП. То есть в случае этой девушки – патрульные. Но согласно новому закону о полиции, все огрехи патрульных при исполнении оплачиваются государством. Значит, за разбитые полицейскими машины еще раз заплатят с госбюджета.